Привет, друзья! Рассказываю это впервые и надеюсь, больше не придется. История не сказать, чтобы захватывающая, но для меня необъяснимая. От знакомых ее не скрывал никогда, но когда делюсь, то надо мной или подшучивают, или посмеиваются. Не верят люди в мистику, а я наоборот всегда любил все мистическое, и ужасы были моим любимым жанром в кино, а после того случая как отрезало. Знаете, как бывает, по телевизору ведь все кажется таким ненастоящим, это ж выдумки, думается. А потом вон оно как. И объяснений не находится, и взгляды пересматриваешь. В общем, к сути. Это случилось в 15 или 14 году, не помню честно. Было лето, я был один дома. Время около 3 часов ночи. Как сейчас помню, что я сидел на полу и что-то там разбирал. То ли папку с документами перебирал, то ли что-то еще, в общем, бумажки. Тут стоит отступить и рассказать о планировке квартиры. Новостройка, первый этаж, невысокий цоколь. То есть фактически первый этаж находится на уровне второго этажа обычного дома. Под окном балкона ничего нет, никаких карнизов, выступов, за что нужно было зацепиться. То есть, чтобы достать до окна хотя бы рукой, нужно как минимум одному взрослому человеку стать на плечи другому взрослому человеку. В общем, как вы уже догадались, я до этого спокойно сидящий подпрыгиваю от стука в окно. Шторы закрыты, в комнате горит свет, на улице темно. И выглядывать смысла нет, так как я понимаю, что ничего там не увижу. Успокаиваю себя, что мне просто показалось. Никаких шебуршаний, шорохов, а скрипывания камешков под окном не слышу. И снова стук. Продолжительный. Это не звук постукивания палкой, не звук кинутого камешка. Это звук именно стука костяшками пальцев по пластиковому окну. Такого ни с чем не спутаешь. Я подпрыгиваю и на цыпочках бегу на кухню. Светом не включен, и я знаю, что могу выйти на лоджию. Она застеклена такими же пластиковыми окнами, закрытыми изнутри, и выходит она туда же, куда окно зала. То есть я могу потихоньку покрасться на балкон, и чтобы не спугнуть шутников, увидеть, кто это делает. А там уже и прикрикнуть на них. Все это происходит по настойчивому стуку в окно. Я тихонько выхожу на балкон, выглядываю в окно и никого не вижу. А стук стих только секунду назад. Секунду. Открытая площадка. Никаких, напомню, выступов и карнизов, спрятаться некуда. А стукача нет. Я в смятении выхожу с балкона, захожу на кухню, закрываю балконную дверь. Успеваю дойти до выключателя, кладу на него руку, чтобы включить свет, и слышу стук. Уже в балконную дверь. В саму дверь. При том, что балконные окна нафиг закрыты. Я не смог оглянуться. Сил хватило только добежать до ванны, включить свет, закрыться изнутри, сесть в самый дальний угол и позвонить лучшему другу. Я заикался от страха. Он в трубку подбирал различные правдоподобные теории. Но выйти я смог только около 5 утра, когда стало светать. Не знаю, что это было. Буду благодарен, если подскажете или предложите что-либо. Или, может, такое было не только у меня.